ребята, с вами Левиза, и вы на канале Black Story. И сегодня когда открыла холодильник, я взяла конфету и подумала, а что если холодильник был бы человеком, то он бы мне разрешил съесть конфету. Ну, и я хочу снять сегодня два варианта холодильника. И перед началом видео не забывайте подписываться на мой канал и ставить лайки. Ну а мы поехали! Холодильник, ой, дай поесть, у меня уже живот болит, я тебе ничего не засуну. Дай мне поесть. Ну не засовывай в меня ничего, хоть похудеешь, посмотри на свой живот. Если хочешь, то на, поешь салат. Он вкусный и полезный. А ты толстый жиртрец, которому нужно есть витамины. На, ешь. Ну все, холодильник, ты доигрался. Теперь я тебя выброшу. А нет, лучше отдам кому-то. Так, все, пошли. Эй, ты! Пердун вонючий! Помоги мне встать! Привет, я твой новый холодильник. Я тебе принесла очень-очень вкусную еду. Вот, держи торт. Торт. Очень вкусный торт. Почему ты вообще такая худая? Тебе нужно кушать, кушать и кушать, пока ты не потолстеешь. Хотя зачем тебе толстеть? Итак, пока доешь торт, а я тебе вытащу жареную картошку, конфеты, печеньки, все сладкое, потом все жирное. В общем, тебе это нужно кушать высокотехнологическое. Ой, ошиблась, высококалорийное. Ну, кушай пока, а я тебе потом все остальное вытащу. Я больше не могу, ты меня толстеешь, смотри, какая жирная уже стала из-за тебя. И надо вернуть лучше другой холодильник мой, он даже меня худел, я вон толстею. Иди вон отсюда, мой тупой холодильник, я лучше свой хороший верну. Ребята, это было мое все видео, и не забывайте подписываться на мой канал и ставить лайки. И напишите в комментариях, какой холодильник вам больше понравился, первый или второй. Ну а мы с вами прощаемся. Всем удачи, всем пока. Так, нужно приводить себя в форму. Так, надо попрыгать.